свет переключает. Он зеленый свет включил, путь вперед нам разрешил. Все машины дружно ждут, дети с мамами идут. Должен каждый пешеход на зебра переход, чтоб дорогу перейти, разговор его. Никогда не торопись, у дороги осмотрись, за другими не спеси, маму за руку держи. Если правила ты знаешь и всегда соблюдаешь, смело в путь вперед иди, за собой друзей веди. Я хочу, чтобы мы построили, что я нарисовала. И чтобы была природа, и светофор, и машины, и автобусы, детская площадка, и дома, и перекресток, и жвачки полицейские. Я хочу, чтобы мы изучали правила города поведения.
построили часть города, чтобы соблюдать правила дорожного движения. Мы построили 2 дома. Один двухэтажный, один трехэтажный. Внизу у нас там гараж. Машины могут выезжать из гаража на проезжую часть. Мы построили второстепенную дорогу и главную. Машины могут ехать навстречу. Здесь поставили лежачные полицейские, чтобы машины из-за двора быстро не ехали. Вот этот положили, чтобы вот когда люди переходили или пешеходный переход, машины могли тоже притормозить. Мы еще построили перекресток. Там есть пешеходный переход зебр. Пешеходный переход, чтобы безопаснее переходить дорогу. Мы поставили светофор, чтобы безопаснее дорогу переходить. Мы построили тротуар. Он выше, чем дорога, чтобы машины не смогли заехать на тротуар, чтобы людей не сбить. Бабушка с внученькой пошли из жилого дома гулять в парк. Они переходят дорогу. Бабушка сначала налево посмотреть, потом направо. Дойти до середины и посмотреть направо. Мы построили детскую площадку. Мы построили забор, чтобы дети не выбежали на проезжую часть. Девочка девочка качается на качелях. А вот мама качает ее сбоку. А вот эта дочка стоит впереди, она может вот так вот, и она стукнется. А еще нельзя качаться стоя, можно упасть. Бабушка смотрит за малышом, чтобы он не выпал из коляски. Мальчик играет в мячик около дороги. Так нельзя, потому что мячик может сдуть и может быть авария. А еще мы построили горку, чтобы дети играли. Эта девочка ждет, а она съехала и не хочет отходить. Если она съедет, то она ударится об забор, а она от нее. Еще мы построили, а еще девочки играют в песочнике, мы ее построили. Нельзя рассыпать песок, а то попадет они в глазик. Строили часть города, чтобы изучать правила поведения в городе.